Итак, друзья, нашу фестивальную конкурсную программу продолжает Валентина Ребикова, город Соль-Илецк. Не орел ли с лебедем купались? Не бывал ли лебедь на моей стороне? Не слыхал ли лебедь о моей голове? Не бывал я лебедь на твоей стороне. Не слыхал я лебедь о твоей голове. Только слышал, видел в поле огонек горит, под дымком лежит удал добрый молодец. В руках держит, а держит плеть шелковую, в ногах стоит поверный разворот и ход.